что могу сказать про эту диссертацию. Я сейчас только что прочитала что-то по генетике и эволюции. Я под впечатлением, потому что для меня, во-первых, это всегда было довольно сложно. Во-вторых, автореферат написан достаточно понятным языком. Ну, по крайней мере, то, что я прочитала, это в начале. Ну, вводная часть автореферата и заключение автореферата. Стало мне достаточно понятно. Я прониклась тем, что эта тема, несмотря на то, что это просто горох, это просто горох, но тем не менее, эта тема очень интересная, очень сложная, и этот ученый полностью ее проработал со всех сторон. Там написано было, откуда произошел этот горох, как он мигрировал, где он там мутацию получил, как они разделились, эти виды, аллели. Вообще это все такое очень интересно. И прям я зауважала этого дяденьку. Не, ну понятно, что как бы, мозг у мужчин работает хорошо в течение всей жизни. Это у женщин бывает, там, прекращается эта деятельность. Ладно, это я вообще не о том. Короче говоря, вот что могу сказать. Эта диссертация меня впечатлила. Мне было очень интересно ее читать. Можно даже сказать, что кое-что было понятно. Мне очень понравилось про то, что понравилось то, что прослежено полностью эволюционный путь этого гороха. Выявлены основные точки, когда разделились виды, когда была получена мутация, позволившая дальнейшему расселению видов. И также указаны некоторые проблемы в работах подобного рода. Например, это отношение к таксономической принадлежности. Да, действительно, есть много работ, в которых один и тот же вид преподносится как разные виды. Например, из-за неопытности определяющего. То есть, как бы, ученые же все-таки как-то когда-то начинают свой научный путь. Например, я уверена, что у меня несколько видов определены неправильно. Есть у меня сомнения. Также один вид я вообще не вставила в свой список диссертацию, потому что я просто-напросто ни в одном из определителей не нашла описание этого ностока. То есть по всем признакам это носток, но у него клеточки настолько маленькие, что ни в одном определителе такого вида не представлено. И я даже носток СП не вставляла. Просто он у меня лежит, нарисованный, сфотографированный, описанный. Что это носток, не знаю. Ну ладно. Ну так вот, как раз таки. Но еще я заметила там еще одну такую проблемку. У этого диссертанта описывается два вида гороха, да, которые различаются между собой только кариотипом. То есть я так поняла, что ботаническая классификация этих двух видов гороха будет совершенно одинаковая. То есть они будут помещены, то есть как бы эти два вида будут называться или так, или так. И чтобы их разграничить друг от друга, придется проводить генетический анализ. Конечно же, он не всем дан.